Мадам, не одолжите ли вы мне кастрюлю? Что? Кастрюлю? Извольте. Большую или маленькую? Для кабанчика средней величины. Я вас припоминаю. Вы не можете меня припоминать, потому что я уехал отсюда 20 лет назад. Вы тогда были еще совсем крошкой. Ну что вы, мне уже за 30. Зачем? Зачем вы обманываете меня? Вам нет и не может быть 30. Не стану же я льстить вам из-за какой-то пустой кастрюли. А боже мой, почему же вам дала пустую кастрюлю? Вот индейка. Не надо. Не надо к моему восторгу примешивать съестное. Мерси, мадам. Ну, неужели вы не видите? Перед вами давно и безнадежно влюбленного. Я за хозяйством как-то даже и не заметила, когда это с вами произошло и где. В Вене. Ой. 6 лет тому назад. Я была в Вене только 3 года назад. Понятно. 3 года разлуки показались мне вдвое длиннее. Но припомните, мадам, как вы проезжали в коляске по венскому лесу. Парам, парам, парам. На вас была голубая коляска, черт, голубая мантилья. А может быть, розовая? Нет, нет, как небо голубое. Я потом вас помню, вы снились мне в голубом. За вашей коляской скакало двое гусар. То, что старше был князь, то, что помоложе маркиз. Но вы гордые, не взглянули на них, даже на них. Так где же было вам, богине, взглянуть на скромного меня? Но я поймал ваш мимолетный взгляд, пьянящий точно старое вино. Вот. Да. Вот старое такайское вино. Ах. Безнадежной страсти не зальешь. Ой, Изабелла. Меня зовут Мирабелла. Не требуй точности от влюбленного безумца.